Сегодня компания MicroStrategy купила очень много биткоинов. Томми Ли купил очень много эфириума. Александр Шарк купил больше их вместе взятых. Но помимо биткоина и эфириума, в моем телеграм-канале готовы портфель из лютых бенгеров, который сделает нереальные иксы уже в этом году, потому что в этом году сезон будет короткий. Как вспышка. Пинч. И исчез. Надо вовремя зайти и вовремя выйти. Более детально телеграм-канал, ссылка в шапке профиля.